простое наслаждение – жить в тепле, уюте, гармонии с собой и природой. Если вы выбираете такое качество жизни, то ваш выбор останавливается на очаге, как проверенным временем способе обогрева. Благодаря современным технологиям показатель потребления дров снижен на 50%. Меньше потребления и загрязнения, больше чистоты. Это высшее качество жизни. С системой Comfort Air естественное тепло очага будет распространяться на все помещение, на расстояние до 8 метров с температурой до 80 градусов. В отличие от других систем, отверстие Comfort Air может быть свободно расположено как сверху возле потолка, так и внизу возле пола. Теплый воздух будет очень чистым, так как проходит через моющий фильтр. Кроме того, можно заполнить емкость ароматическим маслом для создания особой атмосферы. В системе Comfort Air в местах выхода нагретого воздуха установлены решетки с вентилятором, что повышает эффективность нагрева на 30%. Вентилятор, встроенный в решетку, всегда доступен. Это значительно упрощает ремонт устройства. Уменьшенный диаметр разводящих труб делает монтаж системы менее травмирующим для конструкции дома. Поэтому система Comfort Air легко устанавливается при любом архитектурном решении, как в одноэтажном, так и в многоэтажном доме. Автоматическое устройство управления позволяет назвать систему Comfort Air по-настоящему комфортной. Существует 3 варианта использования устройства: в одном направлении, в 2 направлениях и в нескольких направлениях, в целях равномерного обогрева любого типа помещений. В топках MCZ также возможна установка водяного контура. Тепло от камина может быть использовано для нагрева воды со значительной экономией и с таким же положительным результатом. В системе Aqua Plus около 30% тепла идет на нагрев воды. Это устройство легко устанавливается на старых очагах и на термокаминах. Также необходимо отметить, что система может нагреваться в течение 10 минут, используя всю мощь термокамина. Система Hydrotherm нагревает воду до 40 градусов Цельсия при эффективности работы системы не менее 77%. Кроме того, в системе имеется клапан регулирования, делающий термокамин более надежным и легким в использовании. Системы дровяного отопления MCZ. Естественный выбор для тех, кто хочет лучшего. Всегда. Во всем доме.